Наталья Сергеевна, в быту Наташа, Наташка, Наталочка, Ната, налила чай и пристроила его на тонком деревянном подоконнике балкона. За окном пахло осенью и дождем, и совсем не пахло грибами. Настроение было просто отвратительным, потому что 2 недели подряд ее муж приходил домой по ночам. Наталья обняла чашку, согревая руки. Раньше они согревали руки вдвоем, именно об эту огромную чашку. Руки Саши всегда ложились поверх ее рук, и они смеялись и отхлебывали по очереди. Эта чашка единственная, что сохранилась у нее за 20 лет брака. Она нежно погладила выпуклый бок, на котором было нарисовано сердечко. «Наташа плюс Саша» было написано на чашку. Эту чашку они купили в свой медовый месяц, когда полетели в Грузию. Ее сделал один смешной дядька с огромными усами и кепкой с узким козырьком. Неожиданно навернулись слезы. Тогда они были молодые, а Наташка стройная, с узкой девичьей талией и подтянутой грудью. Это после родов она поплыла, потому что спортом заниматься было некогда. 20 лет назад она была неимоверно счастлива. Ну и что они работали на 2 работах, и им не хватало денег на еду. Они вкалывали с утра до ночи, забирали по очереди Никитку из садика, готовили жареную картошку или вермишель из пакетиков. А по ночам... Господи, откуда брались силы? И это был не просто секс, а бурный роман. И нежности им хватало, и тепла, и ласки. Даже когда денег на еду не было, они были счастливы. Наташка вытерла глаза. Жалеть себя не хотелось, но, наверное, такой сегодня день. Она отхлебнула остывший чай. Он потек по горлу, пробрался сквозь комок невыплаканных слез, упал в желудок. Смотреть на землю с мокрой листвой ей надоело. Становилось все холоднее, и она ушла в комнату. Теплый плед, телевизор, кошка Мурка. Все, что осталось у нее от прежней счастливой жизни. Почему она думала, что деньги способны принести им счастье? Вот есть деньги. Сашка стал Александром Егоровичем, большим начальником, собственником бизнеса. Пусть небольшого, но на поездку раз в год за границу хватало, и на Никиткино обучение за границей тоже. А счастья нет. Вместе с поездками появилась секретарша. Как водится, молодая и красивая, с тонкой талией. А потом... Всего неделю назад начался кошмар. Началось все с того, что Наташка решила почистить его пальто. Она никогда не лазила по карманам мужа, а в тот раз ей что-то все время мешало. И когда она нашла красную коробочку с обручальным кольцом, перестала дышать. В голове пронеслась куча мыслей. 20 лет назад. Обручальное кольцо, сделанное из пробки от выпитого шампанского. Марш Мендельсона из старого бабушкиного проигрывателя виниловых пластинок. Шуточная свадьба. А вот до ЗАГСа они так и не добрались. Решили, поживут и так. И уже почти 20 лет живут. Кольца у Наташки были. Много разных, с камнями, без. Но то первое обручальное из проволочки она так и хранила в коробочке. Не то чтобы на повзрослевшие пальчики оно не налазило. Но кто такое кольцо будет носить на работу? Понятное дело, никто. Сейчас смотреть на блеск кольца было больно. Для того, чтобы Сашка женился, ему даже разводиться не надо. Она положила кольцо обратно. Конечно, было ожидание чуда, было еще что-то, что греет каждую женщину. 1-2 дня ждала предложения. Настоящего. А потом кольцо пропало. А Сашка явился домой ночью, и пахло от него рестораном, выпивкой и чем-то сладким. Рано утром он ушел. И Наташка поняла. Ушел к молодой и красивой, который уже наверняка сделал предложение. Одно было непонятно, когда он собирается об этом сказать ей, Наталье. Наташа посмотрела на себя в зеркало. Трюмо всегда стояла так, чтобы она могла приводить себя в порядок, сидя в кресле. Из зеркала на нее смотрела замученная жизнью женщина с заплаканными глазами, закутанная в плед поверх нарядного вечернего платья. Сегодня платье ей уже не понадобится. Часы показали 8 вечера. Сашка давно должен быть дома, но у него секретарша.
Наталья Сергеевна считала себя мудрой женщиной. Поэтому при виде СМС от секретарши устраивать скандал не стала. И подругам звонить не стала. Хотя какие у нее могут быть подруги? Все они семейные. Никому не нужна будет разведенная подруга. Пожалеют, что муж загулял. В глаза-то, конечно. А вот за спиной что скажет, ежу понятно. Ежу понятно, а Натальи нет. Но подругам звонить не стала. Скрепила сердце и пошла в салон. Стрижка, маникюр, новое платье. Все как положено. Стрижку и маникюр Саша не заметил. А вот новое платье было припрятано на сегодняшний день. Ну, не заметил, так не заметил. Занят был, весь вечер что-то строчил в планшете, потом выходил на балкон, долго говорил по телефону и в туалете по телефону говорил, чтобы, значит, она, Наташка, не слышала. Наташка уловила только слова «поездка», «билеты», «люкс». А ночью она не выдержала и открыла планшет. Она знала, что пароль день рождения Никитки. Но пароль не подходил. Сашка сменил пароль. Наташа разочарованно закрыла крышку и посмотрела на мужа. Сашка мирно спал, подсунув под щеку подушку. Он всегда так смешно скомкивал углы, подсовывал их под голову. Господи, что она будет без него делать? Раньше она знала про мужа все. Что любит, как дышит, как двигается. Она знала его любимый одеколон, какие станки он покупал для бритья, какой галстук и носки одевал под настроение. Она знала, как он спит, как двигается, как умывается. Когда в ванной он поет «Осень ДДТ», у него встреча с друзьями. А еще она знала, что когда он смотрит вот так пристально, значит, он ее хочет. Что теперь ей делать с этими знаниями? Что делать, если он вдруг возьмет и уйдет? Полную тишину разорвал звонок. Чашка с чаем выскользнула из рук, коричневая жидкость полилась на платье, потом на мягкий ковер. Наташка проследила, как катится чашка по полу, как прыгнула перепугавшаяся Мурка, как медленно, словно в кино, чашка ударяется о ножку стула. Разобьется или нет? Наташка загадала, что если разобьется, то... Звонок резкий, словно гром, повторился опять. «Наверное, нужно открыть дверь», — вяло подумала Наташка. Одновременно зажужжал телефон. Высветилось. Виктор. Помощник. Зачем она так подписала? У нее не было никакого другого Виктора, только помощник. У нее был только Сашка. Всегда. Никто не должен был ей звонить сегодня. Она всех предупредила. Но они звонили. «Да», — резко ответила она. Трубки помолчали, словно испугались. «Простите, Наталья Сергеевна», — голос Виктора был испуганным. «Там машина за вами приехала, у нас срочно, пожалуйста, аврал». Связь обрывалась. Наталья подняла трубку в поисках антенн. В их доме связь обрывалась постоянно. «Виктор», — строго произнесла она, — «что случилось?» Но все, что удалось разобрать, лишь слово «аврал». Ну, конечно, бедному женице ночь коротка, с горечью подумала Наталья и пошла открывать двери. К загулявшему мужу не хватало еще и проблем в бизнесе. За дверью переминался с ноги на ногу новый водитель. Он еще не привык к Наталье Сергеевне, ее строгость воспринимал как отчужденность и холодность и боялся. Она подумала, разберется с этим потом. «Вы можете мне сказать, что случилось?» – потребовала она, когда машина мягко выехала со двора. «Не знаю». Она видела, как он пожал плечами, даже не взглянув на нее в зеркало. Она смотрела очень внимательно. «Меня попросили вас доставить». Было понятно, что добиться от водителя чего-либо не получится. На душе было скверно. Небольшое рекламное агентство, которое она создавала сама долго и нудно, выискивая дизайнеров, рекламщиков, копирайтеров, было ее детищем, ее спасением, особенно сейчас, когда брак трещал по швам. Она вдруг поняла, что все проблемы наваливаются сразу. Говорят, их должно быть 3. И это была только 2. Наташка горько усмехнулась. Что может быть еще хуже? Хуже было только количество людей возле ее небольшого офиса. Хуже было только количество людей возле ее небольшого офиса. Толпа расступалась медленно, пропуская машину. Было странно, что в руках у людей ничего не было. Значит, зеваки. Раз зеваки, а не демонстранты, значит, случилось что-то в офисе. Машина подъехала ко входу.
В здании не горел свет, и это было странно. Страх начал медленно вытеснять депрессию, перерос в мурашки, бегающие по спине, потом вдруг упал в ноги. «Приехали, Наталья Сергеевна», – произнес водитель тихо. Она открыла двери. Туфли на каблуках, которые она надевала под вечернее платье, моментально утонули в луже. Конечно, к испорченному настроению прилагалось испорченное платье и обувь. А как иначе? «Вас провести?» «Спасибо, сама разберусь». Но разбираться самой было страшно. Она сделала шаг на ступеньку, второй, потянула двери. Свет вспыхнул неожиданно ярко. Вдруг, как по волшебству, дом наполнился народом, заиграла музыка. Наташка зажмурилась, потом открыла один глаз, потом другой. Играл марш Мендельсона. Тот самый с виниловой пластинки с заиканием на повороте. Тот самый, который они ставили дома на стареньком проигрывателе 20 лет назад. Стены ее офиса были разукрашены воздушными шарами и лентами, а впереди, Наташка не поверила своим глазам, стояла свадебная арка. Ее муж, тот самый загулявший Сашка, стоял под самой аркой и ждал. А что ей делать? Что оставалось? «Мам!» – прозвучало рядом. Сын протянул руку. «Господи, ты же в Чехии!» «Ма, ну не мог же я не прилететь!» – улыбнулся сын, и Наташка подумала. Боже, как же он похож на отца. «Пойдем, ма, папа ждет». Сердце вдруг упало в желудок, потом быстро подскочило наверх. Забилось в горле, грозя вырваться сквозь тонкую кожу на шее, а ноги совершенно отказывались слушаться. «Ну ты чё, мам?» – пробасил Никитка, растерянно заглядывая Наташке в лицо. Ни разу не видел, как мать плачет. А Наташка плакала. И плакала все время, пока шла, пока на нее глазели ее коллеги и подчиненные, пока Никита вел ее по красной дорожке, которую она уже и не ждала. И плакала, когда любимый муж делал ей предложение, самое настоящее. Он медленно вел ее к импровизированному алтарю, за которым стояла дама из ЗАГСа. Наташка знала ее довольно неплохо. И Сашка в пиджаке и брюках. Наташка не помнила этот костюм. Она шла медленно, и все казалось, никак не дойдет. И никак не могла отвести взгляд от той самой треклятой коробочки, в которой лежало самое настоящее обручальное кольцо. Ее кольцо.